более, а не менее Очень... судорог. Почему они возникают? По причине нарушения венозного возврата. С нами сосудистый хирург, флеболог, горбовец Владислав Сергеевич, кандидат в медицинских наук и врач высшей категории. Мы рассмотрим такую проблему, как варикозная болезнь и что с этой проблемой можно сделать, какие раньше были методы лечения и как. Достигла прогресса медицина в наше время. Вот эти все симптомы, которые вы описали, почему они возникают? Вот какая патофизиология возникновения этих э, боли, а не менее очень, судорог? Очень хороший вопрос. Э, вся эта симптоматика возникает по причине нарушения венозного возврата. Если вкратце, вкратце рассмотреть кровообращение ну, в организме и в ногах в частности, то существует артериальное русло по которым мы сейчас говорим о ногах, да? Да. по которым в конечности, в нижние конечности, в ноги поступает артериальная кровь, обогащенная кислородом из легких. Весь этот кислород и различные питательные вещества, они остаются в органах, то есть в нижних конечностях, в клетках, в нервных клетках, в клетках кожи, а обратно осуществляется венозный возврат. Угу. То есть это уже э, венозная кровь, это с продуктами уже жизнедеятельности тех клеток, о которых мы сейчас говорим, они должны опять вернуться обратно к сердцу, попасть в легкие, обогатиться кислородом, отдать углекислый газ и вернуться обратно. То есть вот наше кровообращение. Есть артериальное звено, есть венозное звено. Артериальный э, кровоток э, должен соответствовать венозному возврату. Если же получается ситуация, что венозный возврат а это является одним из проявлений варикозной болезни, либо вообще хронических заболеваний вен. Если венозный возврат по каким-то причинам нарушен, то мы получаем... Прежде всего, что мы получаем повышение давления в нижних конечностях, гипертензия, ну, то есть, на накопление так, большего количества крови, поскольку приток идет большой, а ток а насос вот этот не да. работает. В бассейн втекает больше, чем вытекает из бассейна. И начинает все расширяться. Безусловно. И мы это И видим. Первое, что страдает, это страдают клеточные мембраны, потому что они первые чувствуют гипертензию, а это значит, мы чувствуем усталость в ногах, мы чувствуем отеки, мы чувствуем судороги, то есть мы получаем сигналы о том, что там что-то уже... Что там не есть происходит, хорошо. по сути, застой. Да, совершенно верно, это прекрасное определение именно венозный застой или венозное полнокровие. Но если это вопрос насосной функции, да, каким образом мы можем помочь человеку улучшить работу этого насоса? Ну, сначала мы задаться должны вопросом, почему так произошло. Хорошо, почему? О, <laughs> а происходит это по той причине, что я уже говорил, когда-то много, там тысячи, десятки тысяч лет назад мы слезли с деревьев и начали ходить на двух но ногах. Мы же не ляжем да, с ножками мы... вверх и не... Это было бы идеально, но не каждый может себе это позволить, это правда. Поэтому мы должны быть работоспособными, мы должны держаться на ногах. И для того, Один чтобы момент. этот венозный возврат осуществлялся, в венах есть специальная система венозных клапанов, которые делают возможным э, венозный возврат. Ну представьте себе, кровь это жидкость. Обычно жидкость, если выливаешь, она течет вниз, а тут ей надо течь вверх. Для этого существует первая артериальная подпорка, второе мышечная венозная помпа. Главным элементом одним из главных элементов, который является венозные клапаны. И вот что такое клапан? Он пропускает вверх. Он а не назад, дает упасть а назад, назад. Совершенно верно, он уже не пропускает. И эти клапаны существуют как в глубоких, так и в подхожных венах. И вот когда э, нарушается э, либо структура этих клапанов, либо работа этих клапанов, мы получаем вот такое расширение. Ну, представьте себе, что является источником в, в, варикозной болезни. Это, как правило, две, э, а можно даже говорить, и три источника. Первый источник это так называемая большая подкожная вена. Второй источник ⁇ малая подкожная вена. И третий источник, не будем усложнять, но он есть, это система перфорантных вен. Mm -hmm. Если мы имеем повышение в глубокой венозной системе давления и не срабатывает клапаны поверхностных вен, то что делает кровь? Вместо того, чтобы оттекать в полном объеме к сердцу, mm -hmm. какая-то часть сбрасывается в подкожную венозную систему, вызывает ту самую гипертензию, о которой мы сейчас говорили, вызывая те самые жалобы и те самые видимые изменения за счет расширения этих вен. Что же мы можем с этим сделать? Вот тут мы уже подходим к тому, что варикозная болезнь имеет э, по, сейчас по всем э, данным медицинской науки, она имеет 7 клинических классов, так называемых. Они обозначаются по классификации CAAP буковкой С, латинской, и вот есть класс С0, вы можете легко себе представить, что это такое, это когда вы видите у себя такие сосудистые звездочки, uh -huh. или так называемые винные пятна, или как это называется по-научному телеангиоэктазы, это нулевой клинический класс С0, при этом вы видите только минимальные косметические дефекты, к которым можно отнестись так в общем-то достаточно благополучно. Класс С2 ⁇ это вы уже видите видимое расширение более крупных вен, но при этом вы еще не испытываете никаких жалоб. Вам нечего предъявить, кроме косметических дефектов. А вот уже третий класс С3, то на фоне видимых изменений вен уже появляются определенные симптомы, о которых мы сейчас говорили. Это симптомы, синдромы тяжелых ног, утомляемости, отеки ночные судороги. И вот когда уже начинает присоединяться к изменению кожи на голенях, довольно характерные, тут мы можем уже говорить о четвертом клиническом классе. Это уже более запущенная форма варикозной болезни. И если уже на этих, на фоне изменений цвета кожных покровов появляется трофическая язва, а она в свою очередь может быть активной, это уже шестая, шестой клинический класс, либо заживший это пятый клинический класс. Вот в этом диапазоне мы, будем, мы можем иметь различные э, жалобы. И тут мне хотелось бы сказать о такой вещи, что действительно проходят э, очень незаметными первые два класса. И, как правило, и, и, как правило, пациенты не обращаются э, за профессиональной помощью и за профессиональными консультациями. И, как правило, большинство пациентов мы видим уже в третьем, в четвертом, либо пятом клиническом классе. Есть еще значительная часть пациентов, уже имеющие опыт активных трофических язв с нарушенной э, качеством жизни. Ну Представьте себе, постоянно какие-то повязки, постоянно что-то течет, постоянно какие-то инфекции. Вы ограничены в передвижениях, вы ограничены в работе, вы ограничены Но в общении. Это ассоциируется сразу с людьми с сахарным диабетом и с более пожилыми людьми. В основном вы правы, но часто бывает так, что именно венозные трофические язвы поражают, в общем-то, достаточно молодых и работоспособных людей. Но тут есть такой феномен, люди почему-то считают, что это уже неизлечимо. Угу. Они почему-то считают, что это трофическая язва, это навсегда. У меня было такое у знакомых, я видел такое в больнице. Я, я вижу таких бабушек, и это безнадежно. Поскольку все привыкли видеть это на фоне сахарного диабета. Но это и же не только, только сахарный э, диабет, может служить причиной. Трофические язвы конечности имеют порядка 40 причин. Соответственно, если это какая-то другая причина, то это можно вылечить это можно вылечить какую-либо трофическую язву, надо просто разобраться в ее природе, потому что есть трофические язвы, которые сопровождают артериальную гипертензию, так называемая синдром Мартареля. есть трофические язвы, которые э связаны с э -э, системными поражениями соединительной ткани, то есть мы говорим о ревматизме, ревматоидном артрите, Там мы говорим о системной красной волчанке и так далее, и так далее. Есть трофические язвы, связанные с артериальной патологией, есть даже трофические язвы, которые связаны с онкологическими заболеваниями кожи. Это можно все четко отдифференцировать, четко продиагностировать и подобрать к определенному виду трофических язв свою соответствующую медицинскую стратегию и тактику, и получить результат. Угу. Наиболее благополучными, сейчас сразу хочу успокоить всех наших зрителей и так далее, тех, кто считает, что это неизлечимо, наиболее благополучными э, трофическими изменениями и язвами является именно венозным И если, например, э, в случаях артериальных трофических язв, ревматоидных, либо там каких-то каких-либо еще мы не можем гарантировать стопроцентный результат, то в случаях трофических язв именно венозных, это на я фоне беру на себя смелость болезни, да? На фоне вар, да. Я так это называю венозной, потому что mm -hmm. это может быть связано с венотоксические синдромы, там э, варикозная болезни и прочее. то то в случаях, я повторюсь, венозных язв, я беру на себя смелость гарантировать стопроцентный результат. С оговоркой это может занять какое-то время. Но это надо продиагностировать. Но спасти конечность, начать. спасти кожу. Это стоит вернуть, этого времени. И вернуть пациента к нормальному образу жизни, к нормальной работе, к нормальному отдыху, к нормальному общению.